В форме военно-промышленного сотрудничества будем говорить с Алексеем Гетьманом, военным аналитиком. Здравствуйте, Алексей. Добрый день. Алексей, вот отталкиваясь от последней информации касательно Таурусов, как вы понимаете, действительно ли вот этот совместный проект военно-промышленного сотрудничества, это также и о ракетах, но пока что не называется каких именно, как вы видите, о каких ракетах может идти речь и как быстро, возможно, это сотрудничество наладится? Вы знаете, когда говорится о том, что ракету новую надо разрабатывать несколько лет, до 10 лет даже идет такая информация, это правдивая информация, если начинать с нуля. Мы имеем крылатые ракеты «Нептун». Их, они уже были модернизированы до полета больше, чем 280 километров. Это было технически ну, даже, я скажу, не очень сложно сделать. Сложно было сделать саму ракету, а уже модернизировать – это ну, всегда проще, чем делать что-то новое. К тому же президент Зеленский еще в осени прошлого года говорил о том, что мы близки к созданию собственных баллистических ракет, и называлась даже цифры до 3000. Это было бы достаточно для того, чтобы наносить ну, серьезный удар по военным объектам в глубину российской территории – не по гражданским, а по военным объектам. Поэтому какое именно будет сотрудничество с э, Германией? Ну, есть сотрудничество и с Францией, и с э, Великобританией, и с Балтийскими краинами. Поэтому, ну, говорить о том, на каком этапе разработка наших ракет и какие именно, э, какая именно помощь будет от наших партнеров, но ну, вы знаете, это, я думаю, говорить точно никто не собирается вслух. И потом все-таки, Говорить о помощи э, со стороны, ну, например, Германии, ну, нужно уточнять, какую, именно, про какую помощь идется речь. Э, э, если мы говорим о каких-то технологических или инженерных решениях, то тут э, мы можем и без помощи обойтись, у нас хватает э, Нам не, этого. Нам не хватает финансирования для того, чтобы этот проект можно было реализовать. Если идет разговор о... Э, такой помощи, то есть про финансирование, про участие в совместной разработке какого-то оружия, то да, то да, да. Вы знаете, мы так подаем информацию иногда, не вы именно, вот все, многие каналы, что вот нам они, европейцы, ну, в данном случае немцы, помогут в разработке ракет. Это подождите, такое ощущение, что мы какие-то второсортные, и нам надо помощь, потому что мы, как дети маленькие, сами не справимся. Я хочу напомнить, что, например, наша страна, благодаря ЕМЗ, может запускать ракеты в космос, и наши двигатели запускают спутники других стран в космос на коммерческой основе, а Германия, например, не может. Угу. Кто кому тут помогать. Так что, так что а... давайте как-то больше уважительно самим к себе относиться. И еще два слова про разработку. Мы почему-то когда говорим э, «германская разработка», э, «украинская э, разработка» какого-то вида вооружения, э, мы многие почему-то считают, честно, вот я с этим столкнулся, что это государство, э, Министерство обороны или еще какое-то государственное предприятие должно разрабатывать. Подождите, ракеты, те самые Тауэрс и почти все вооружение, которое есть у наших партнеров, э, разрабатывают частные компании. И у нас 800 компаний, которые занимаются конструированием разработкой конструированием оружия, частных компаний. Поэтому э, давайте не думать, что сотрудничество это должно, решение может да, приниматься на уровне руководителей стран, а разрабатывать должны частные компании, как во всем мире. В Америке OEN и все, все их самолеты это, это частные компании. Но мы про это забыли, это не государственные компании. Поэтому я думаю, я уверен в том, что частные компании, они более маневренные, более мобильные, для... и они быстрее сделают, чем инерционные. Не хочу ничего плохого сказать про наши госпредприятия, там все молодцы, мы всех их очень любим, но частные компании, они более, более, более мобильные, чем государственные, и мы, опираясь на них, сможем быстрее разработать. Я уверен, что такие разработки идут сам, именно на уровне ну, уж... Частных... вынуждена немножко да, как дополнить скорее поскольку это очень серьезное оружие, здесь идет речь и также и о безопасности и той страны, которая разрешает этим да, частным конечно, компаниям конечно, производить. Это, да, это, это, это важный момент, и, и о ее распространении тоже все не так просто. И вот почему я, собственно, и спрашивала... Есть технологии, не технологии просто... технологические карты, то есть да, люди... Да, это, да, это, да. это же не просто, да, давайте вы сделаете, а мы посмотрим, что у вас получилось. Нет, да, так конечно. Оно, Это утверждает... Это утвержд, ну, слушайте, самолеты делают в Америке американские, там, локи, да, они же делают их тоже, не, не просто так. Это все, все согласовывается. Просто... Производство это должно быть ну, ну, слушайте, мы плановую экономику слава Богу закончили больше 30 лет назад и мы помним, к чему она привела. Плановая экономика приводит к дефициту в магазинах. Ну вот и все. Тут я почему собственно и спрашивала, потому что вот Биль пишет, и речь идет в этой статье о даль... ракете дальностью две с половиной тысячи километров. У нас таких еще это нету, ракеты. и это поэтому речь идет, дальности. наверное, о разработке этой дальности и так далее. Вот о каких именно? Вот хотелось и также ваше мнение. Может ли, могла ли идти речь также о Таурусах, Там другая функция там, этой да. ракеты. Почему собственно я спрашивала, потому что до сих пор как-то так мимолетом, ну гадывается несколько флер, да, вот такой касательно ракет чувствительна эта тема политическим вопросам, все равно она остается чувствительной для Германии, это судя по ответам, да, Мерца, вот, и также он опять обратил внимание на то, что на длительный период, это я процитирую, подготовки украинских военных, необходимых, необходимого для использования систем вооружения. В чем сложности работы с этой ракетой, с этой системой? С руки это несложности. Про это говорил, вспомните, про это говорил да, Шольц, да. о том, что необходимо выучить немецкий, потому что там по-немецки ну, такие, знаете, детские какие-то отговорки. Угу. Дело в том, что часть Германии была под, скажем, серьезным контролем Советского Союза, который называлась ГДР, и до сих пор прошло уже много лет, когда упала Берлинская стена, и тем не менее отголоски настроения людей, которые там э, проживают, там много еще чего, но много, много нарративов российских там находят свое место. Э, э, Мерц говорит не потому, что это он, он канцлер всей Германии. Как говорил Ленар, лучше ну, объедин, ну, ладно, бог не про цитаты. Э, значит, э, не все немцы, тут россияне информационно поработали, поддерживают передачу нам этого, этого вооружения. Поэтому э, он не может э, пойти э, с э, достаточно большой частью Германии, которая когда-то называлась ГДР, и принимать такие радикальные э, какие-то действия. Поэтому он это делает медленно, аккуратно, для того, чтобы не, было, не возникли какие-то конфликты, скажем, или протестные движения э, непосредственно в самой Германии. Хотя э, та Германия, которую вы назвали ФРГ что то всегда говорили ФРГ, но ФРГ так ФРГ. Пусть, это, в принципе, наверное, правильно так называть аббревиатуру. Там, я думаю, большинство людей прекрасно понимают, что такое Российская Федерация, насколько она опасна, и что нам это оружие необходимо не потому, что мы хотим не хотим мира, а потому что таким образом нам будет проще держать оборону. Если, он правильно сказал Марс, он сказал ключевые слова. то есть это все знают, но надо было сказать вслух что если не уничтожать тылы противника, ну это по книжкам, по учебникам военными, по боевым уставам, если уничтожать тылы, то на линии фронта враг может очень долго вести боевые действия, а вот уничтожать тылы, возможности поставлять, управлять, ну все делать необходимое для фронта с тылу, то если это серьезно повредить, то существенно может ухудшиться возможности войск на линии фронта. Поэтому мэр говорит, что надо бить по тем объектам, по аэродромам. Если бы нам чуть раньше дали разрешение на дальнобойное, мы знаем несколько аэродромов, где стояло там по 15-20 российских самолетов. Не стратегическое бомбардировщиков, а СУ-24, СУ-25 мы могли одним ударом ракетным уничтожить 25-30 самолетов. Сейчас, если у нас будет дальнобойное оружие, ракеты, которые могут летать э, на расстояние до 2500 километров, то это не дрон, это все-таки ракета. То большой вопрос к 195-м, к 160 для россиян, значит, они будут в зоне нашего поражения. И это значит, что вот эти атаки страшные, которые были три дня подряд, э, они уже с ракетами будут большие сложности. Им придется тянуть чуть ли не с Владивостока, а перегонять самолеты для того, чтобы они были, ну, наносили удары с по моря, где-то в зону пуску. Поэтому здесь это, ракеты, это очень важно. Mm -hmm. В современной войне, да и... Ну, поэтому, ну, если немцы хотят с нами сотрудничать, не помогать, знаете, ну, слово, ну, ну мы не эти самые, мы не, не убогие какие-то, ну, честно слово. Вместе сотрудничать для производства украинских. Кстати, вы знаете, что наши частные компании, которые договариваются по другим видам оружия с нашими партнерами, то одно из условий получить финансирование для совместного производства. Мы не стоим просим дать денег, мы что-нибудь сделаем. Мы говорим: если вы хотите, чтобы мы вместе производили оружие, то в первую очередь оно должно стать на вооружение в наши вооруженные силы, вооруженные силы Украины. Во вторую очередь, вашу страна то есть, если мы совместно призываем оружие, оно должно быть и, и на вооружении ваших армий. Вы понимаете, насколько это важно? Насколько да. это взгляд в послезавтрашний день? Потому что если в армиях НАТО в Европе будет ну, значительное количество украинского оружия, то это значит, что мы будем обслуживать, мы будем его, ну, то есть это рабочие места в нашей стране, мы будем ремонтировать, ну и так далее. То есть это, это серьезное очень ну, серьезное, а это, это не, не просто просьба, это условия с нашей стороны. Хотите совместное оружие, значит, и... В нашу армию и в вашу армию обязательно. Вот такие условия. Вот Мерси отметил, что производство будет развернуто и на территории Германии, и на территории Украины. Да, территория, это, территория, это да. Это, это, э, тут это, еще... ну, естественно, что в Украине нам надо по землей делать. Ну, у нас есть там места, где мы можем по землей это... Запад Украины, можно, у нас здесь хранилище газа. Мы уже понимаем, что есть места, там можно и определенные делать предприятия, цехи. А если они будут находиться, наши совместные предприятия, на территории другой страны, ну вот это, ну, что а, плохого. Ну, я не думаю, что это... Для немцев произойдет... будет короткое логистическое, логистическое плечо, для их вооруженных сил туда поставлять наше оружие. Еще раз, я уверен, что... В скором будущем очень много оружия украинского производства, но не хуже, чем европейское или американское, будет на вооружении армии НАТО в Европе. Uh -huh. Спасибо, Алексей, за то, что к нам присоединились. Напомню нашим зрителям, Алексей Гейтман, военный аналитик, был с нами на связи.